Всем привет! Это программа про завтра, где я, Сергей Ермолаев, расскажу вам о том, как изменится наша жизнь за следующие 10-15 лет, о завтрашнем дне высоких технологий уже сегодня. Интерес человека к звездам начался у наших предков с появлением возможности мыслить. Первые астрономические исследования датируются VI веком до нашей эры. С тех пор наука продвинулась далеко вперед. Первые астрономические исследования провели жрецы-вавилоняне. Они оставили множество астрономических таблиц и составили свой сборник созвездий, а древние шумеры создали лунный календарь. На протяжении всей истории человечество продолжало кропотливо накапливать знания о небесной сфере. И 4 октября 1957 года первая рукотворная частица человечества, космический спутник, сумела покинуть пределы Земли. А ровно через 4 года в космосе оказался и первый человек. В 1969 году человек оставляет первые следы на Луне. В 1971 строят первые орбитальные станции. Космические аппараты отправлены к Марсу, Венере, Меркурию, кометам и астероидам. Запущен первый космический телескоп. Если сильно захотеть, можно в космос полететь. Уже сейчас любой человек при желании и достаточной сумме денег может ненадолго покинуть планету и слетать в космос. И это далеко не предел. Астрономы изучают уже не Солнечную систему. Масштабы исследуемых объектов увеличились, и теперь под прицелом находится уже наша галактика. В 2010 году в Соединенных Штатах был подписан законопроект о прекращении программы пилотируемого полета на Луну. Вместо этого была принята программа о пилотируемом полете человека на Марс к 2030 году. После этого всему мировому сообществу стало ясно. Начинается новая космическая гонка, цель которой – Марс. На сегодняшний день США лидируют в этой гонке. Марсоход, запущенный в ноябре 2011 года, успешно приземлился в августе 2012. Главная цель – провести исследование поверхности Марса, результаты которых призваны помочь будущей высадке человека на эту планету. Чуть раньше, 9 ноября 2011 года, состоялся запуск межпланетной станции Фобос-Грунт к спутнику Марса Фобосу. Планировалось, что он прибудет в окрестности Марса позже Curiosity на 2 месяца. Однако межпланетной станции не удалось покинуть земную орбиту из-за нештатной ситуации. В недалеком будущем лавры первых покорителей Марса могут достаться США, Китаю, России или Евросоюзу. Кто это будет? Большой вопрос. Но ясно одно. С освоением Марса у человечества открываются очень интересные перспективы. Согласно космической программе США, американские астронавты надеются высадиться на Марс в 2035 году. Европейское космическое агентство планирует сделать это в 2033, а Китай хочет отправить туда человека в 2040. К проекту Европейского космического агентства под названием ExoMars присоединилась и наша страна. Кульминацией же всех марсианских исследований является отправка человека на Марс. Ученые из исследовательского центра имени Эймса разрабатывают проект безвозвратного направления людей на Марс с целью колонизации планеты. Реализация данной идеи приведет к значительному сокращению стоимости полета. Появится возможность взять больше груза и экипаж. Астронавты, доставленные на Марс вместе с высокотехнологичной аппаратурой и небольшим ядерным реактором, смогут производить кислород, воду и пищу. Каждые 2 года, когда Марс будет оказываться на нужной орбите, земляне смогут пополнять запасы колонистов и доставлять новых астронавтов. Это была программа про завтра. Помните, будущее уже совсем рядом.